Алена? Ко мне! Хап-хап-хап! Хап-хап! Супер собаки! Крис! Ляля, подойди! Ляля! Решил! Бывает и такое, когда не слишком вкусная еда. Это всего лишь обычный корм. Будь что вкуснее, будет все норм. Было, например, хотя бы... Стой! Ева, да, ко мне, хорошо. Ай, укусила. Да. Вот так. Вот так. Ляля, подойди. Ляля, на поводке будешь гулять теперь? Да, супер, мои сладочки, да. Подожди, вот так. Ляля, подойди. Подойди. Ляля. Хорошо. Гулять. Все, Алена, вперед.